То есть, преобразился я просился выпускался примерно собора. А кинотеатр Красная Шапочка в прежнем состоянии. Вы, наши читатели спрашивают, есть ли какие-то планы в отношении этого кинотеатра? Опять же, отвечаю фондом государства и имущества в нарушении закона о том, что продажа зрелищных учреждений, этот объект был в 90-е годы продан. Потом энное количество раз перепродан был им собственникам. На сегодняшний день мы пытались предлагали последнему собственнику, чтобы он нам продал этот объект назад в городскую коммунальную собственность. К сожалению, мы не договорились не сошли в цене. Мы, что что поставить? Парк... мы, парк... мы парк... заставили и попросили арт, так сказать, активистов, арт-художников привести его более или менее в благ... видный вид. А хозяев, если их можно назвать хозяевами этих, этого объекта, это количество раз Ворошевский райисполком штрафовал за ненадлежащее содержание этого объекта. Если уточните, пожалуйста, они сошли в цене, а какую сумму вообще речь могла Речь шла свыше двух миллионов. Евро.